мы ищем дерево, ну, какое-то плохое, и выбиваем в нем отверстие, похожее на чашку или что-то типа того. И затем мы берем камни банные, которые, конечно же, везде можно найти в лесу. Это все очень просто. Наливаем в это отверстие воду, и потом мы просто туда уже засыпаем всякие ингредиенты и бросаем щипцами из огня достатые камни вот эти. И все, он буквально там 5 секунд, и вода сразу кипит, и ты пьешь чай горячий из дерева. Добавляем ягодок. Ну, вода теплая, к слову.